Доброе утро, мои уважаемые подписчики, зрители моего канала и мои друзья. Завтра православный праздник Пасха. И я решила приготовить куличи и заодно показать вам, как я, мусульманка, готовлю куличи. Вы все знаете, мои хорошие, что мой муж был православным. Мы уважали религию друг друга. Праздновали мы и Курбан-Байрам, Ураза, и православные праздники тоже. Ну, как я могла праздновать, как мусульманка, свои праздники, а мужа праздники не могли праздновать? Я никогда насчет этого мужа своего не обижала. Также мы с детьми вместе красили яйца, пекли куличи. Хотя мужа нет, но все равно я продолжаю печь куличи и красить яйца. Мои несушки снесли нам много яиц. Вот у меня целое ведро. Половину я, конечно, отдам Юлии. Она тоже будет красить. Сегодня приедут, заберут. А половину используем мы сами. Будем наряжать. Красить, конечно, я не буду, но будем наряжать яйца. Красками я не люблю заниматься, пачкаться. А потом я вам покажу, как я наряжаю яйца. Сегодня я беру 50 миллилитров теплого молока. $50 граммов прессованных дрожжей. Можно где-то 15-17 грамм сухих дрожжей. Мне нравятся вот такие дрожжи прессованные, когда я готовлю куличи. Столовые ложки сахара я сюда кладу. И заодно проверим активность дрожжей. Поднимутся ли наши дрожжи или нет. Если, конечно, не поднимутся, то придется нам купить другие дрожжи или используем сухих дрожжей. Все вот я развела. Сейчас накрою полотенчиком и поставлю в теплое место минут на 15, на 20. Дрожжи у нас поднялись. Сейчас я наливаю сюда в миску 300 миллилитров молока теплого и грамм 180 муки. Я каждый раз стараюсь пропустить через сито. Чтобы насытилась мука кислородом. Все это перемешиваем хорошенько. Это мы делаем опару. Сюда же вливаю наши дрожжи.
Все хорошенько перемешиваю. Вот так где-то получается наше тесто. Сейчас я вам покажу. Примерно вот такой густоты получается опара наша, как на блины. И все это заново поставим в теплое место минут на 40, чтобы наша опара поднялась. А пока у нас опара поднимается, мы будем отделять желтки от белков. К желткам добавляем немножко соли. Чуть-чуть. Немного. Желткам добавляем немножко сахара. Можно половиночку. Растираем. Можно сюда же добавить ванилин или ванильный сахар для аромата. Но я не добавляю. Вот и все. Все хорошо перемешалось. Добавляем остальное. Сначала я половину сахара добавила, потом остаток добавила. Вот так у нас все получается. Все нормально, все хорошо. А сейчас белки взбиваем до бела. Вот. Все взбили. Это наша опара. Опара подошла. Очень даже хорошо. Теперь мы добавляем опару в большую чашку. Добавляем туда желтки с сахаром. Такой приятный лимонный цвет.
Сюда же добавляем размещенное сливочное масло 250 граммов. Хорошенько перемешиваем. Сюда же добавляем взбитые белки. Тоже все хорошенько перемешиваем. Сюда же добавляем 80 миллилитров подсолнечного масла. Сюда же добавляем потихоньку муку. Сразу все много добавлять не будем муку. Не будем делать как камень. Я вам напишу рецепт в описании под видео. Мука бывает разная, разной влажности. У нас в рецепте от килограмма до килограмм 200 грамм уходит мука. У кого какая мука. Поэтому потихоньку надо добавлять. Не все сразу. У меня здесь всего килограмм муки. Если понадобится, я еще возьму. Наверное, у меня килограмм уйдет. Может, еще понадобится. Посмотрим. Мука у меня высший сорт. Первым сортом муки я всегда готовлю только хлеб. А сейчас я попрошу, чтобы мое тесто мешала моя помощница. Тесто надо долго и тщательно перемешать. У меня руки устают, поэтому у меня есть планетарный миксер. Я буду миксером мешать. Не бойтесь, со стола не упадет. Есть специальные лепестки. Стол шатается, вибрируется когда. И ничего страшного нет. Сейчас просеем муку. Сейчас я еще 200 грамм муки взяла. Вот миксер так хорошо вымешивает тесто. Тесто надо мешать до тех пор, пока не отлипнет от руки. Вот видите, у меня тоже
тесто по краям начинает уже отлипать. Хорошая, конечно, у меня помощница, я очень рада. Планетарный миксер Oberhof. Если меня постоянно кто-то смотрит, вы знаете, это мне прислали когда-то на обзор. Я тесто стараюсь часто делать здесь, потому что уже руки болят. Конечно, тесто любит руки. Хочется всегда вручную делать, но уже, видите, знаете, что уже вода, когда особенно много надо готовить, я пользуюсь миксером. Посмотрите, мои хорошие, уже от рук отлипает. Видите? Все хорошо, тесто готово. Вот как хорошо отлипает. Сейчас здесь накрою крышкой и поставлю теплое место на 2–2,5 часа. Посмотрите, какое тесто хорошее. Мягкое, но к рукам не прилипает. Молодец, мой помощник. Вот мое тесто готово. Шапочка такая появилась. Какая красота. Здесь у меня 300 грамм изюм. Кладем тесто и вымешиваем. Тесто к рукам не прилипает. Тесто мягкое. Посмотрите, какая красота. У меня вот такие формочки есть. Сейчас определю по формочкам. Ну вот, распределили вот так по формочкам. И подождем, когда поднимется тесто. И потом будем печь. Подождем, когда поднимется. И начнем печь. Вот у меня вот такие термоэтикетки есть. Я одеваю сюда.
Вот так. Кладу ложечку и утопаю. Вот такая красота у меня получается. Смотрите, какая красота. Этикетки у меня разные. И не надо заморачиваться. Яйца у меня вареные. Вот посмотрите, какая красота. Вот так я наряжаю яиц. Вот наши куличи. Посыпки красивые. И нарядные, красиво одетые яички. К празднику мы готовы. Моим внукам уже захотелось пить чай с куличами. Хотя пока рановато, глазурь не застыл, но все равно хочется им попробовать. Вот какой кулич. Посмотрите, воздушное тесто. Какая вкуснятина. Очень вкусно все получилось. Тесто хорошее. Все пропеклось. Прямо тесто как пух. Сейчас мои внуки будут чай пить. А дети мои хорошие, и вас приглашаю чай пить. Всем хватит. На этом я свой ролик заканчиваю. Желаю всем здоровья, удачи, семейного благополучия. С праздником вас наступающим, мои хорошие!